Давайте я открою свой конспект. Я хочу говорить сегодня с нами о превосходстве богопознания. Превосходство богопознания. Хорошо. Господи, именем Иисуса, мы благодарим Тебя за сегодняшний вечер. Мы хотим подкрепить середину, нишу нашей церкви. И, Господь, я прошу, чтобы Ты пришел и помог нам в этом. Господь, подкрепи всех, кто пришел сегодня. Яви Твое Слово всем нам. Дай, Господь, чтобы мы сделали сильными в Тебе. И чтобы, Господь, Твоя сила подкрепила наш дух, нашу душу. И чтобы, Господь, Твой дух открыл нам глаза. И чтобы мы были Твоими оружиями и инструментом в том, чтобы явить Твою волю нашему поколению и по всему миру во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте откроем книгу Михея. Михея, 4 глава. Буду читать с 11 по 13 стихи. А теперь собрались против тебя многие народы и говорят: да будет она осквернена, и да нагладится око наше на Сион. Но они не знают мысли Господней и не разумеют совета Его, что Он собрал их, как снопы на гумно. Встань и молоти, Шер Сиона, ибо я сделаю рог твой железным, и копыта твои сделаю медными. И сокрушишь многие народы, и посвятишь Господу стяжания их и богатства их, владыке всей земли. Проповедую еще на что? О чем я проповедую сегодня сказал? Как? Превосходство богопознания. Что мы здесь видим, в этом месте Писания видим? Здесь мы видим народы, которые собрались против Сиона. И они решили посрамить народа Божьего, посрамить Сион. И 11 стих. Теперь собрались против тебя, то есть Сиона, многие народы, и говорят: да будет она осквернена, то есть это люди с чистыми мотивами, с нечистыми побуждениями. Они хотели издеваться над народом Божьим, хотели осквернить церковь Бога, церковь Божью. И да нагладится око наше на Сион. То есть нагладится — это слово такое, что как бы смотреть с презрением. Давай будем унижать. Наши глаза увидят его позор. Пусть наши глаза увидят позор Сиона. Они хотели видеть позор Сиона. Они хотели позорить Сион. Они хотели унижать Сион. Они хотели посрамить и поработить народа Божьего. Но 12 стих говорит что-то интересное. Наверное, вы думаете, что это имеет общее с нашей темой. Непосредственно. Потому что в 12 стихе говорит: но они не знают. То есть люди, которые собираются против Сиона, не знают мысли Господни. И не разумеют совета Его, что Он-то собрал их, как снопы на гумну. Теперь встань и молоти, Шер Сиона. Он говорит: против тебя они собрались, чтобы тебя посрамить, уничтожить и так далее. Но они-то не знают, почему Бог допустил, чтобы они собрались против. Вроде бы против Сиона. Но они не знают смысла Бога, что у Бога совсем другая программа. И у Бога абсолютно другие мысли. И говорит: не бойся, Сион,
Они собрались против тебя, чтобы тебя постарались уничтожить. Но у Господа другие планы, другие мысли. Наоборот, вместо того, чтобы тебя посрамили и над тобой издевались, Бог задумал их собрать как снопы, как жертва. Как снопы на гумна, как жатва для обработки. И говорит, поэтому теперь, когда они уже собрались, чтобы тебя уничтожить, вот теперь встань и молоти. Встань и начни свою работу. То есть о чем речь? Я говорю о превосходстве богопознания. Когда нету знания, значит нету света. И люди, у кого нету знания, они будут ходить по уши, или как мы говорим, по уши, или как мы говорим, на уши, да? На ощупь. На ощупь будут ходить. Они будут ходить во тьме, на ощупь. Они будут ходить в незнании. Там, где нету света, свет, знание, это же свет. И когда нету этого знания, этого знания, значит нету света для них. И когда нету света, нету знаний, значит нету света. И когда нету света, получается, люди вольно-невольно будут делать вещи в темноте. Они будут ходить в темноте. Значит, они будут принимать неправильные решения. Они будут по угадкам действовать. Они будут гадать только, гадательно. И они будут совершать много ошибок. Будут набивать много шишек. И много ранений. И много скорбей понабирать себе, когда нет знаний. И это во все направления, все аспекты жизни. Когда у нас не хватает знаний в области супружества, мы думаем, мы любим друг друга, да, когда мы зашлись. Но из-за того, что нет знаний, как эту жизнь проводить правильно, как быть правильно муж, как быть правильно жена, и получается, мы начинаем наоборот быть противоречить друг другу. Мы ходим под... Нету света. Свет дает настроение. Свет не только приносит настроение, оно помогает тебе разбирать, что где лежит, или что где неправильно лежит. Где яма, чтобы туда не попасть. Где камень, чтобы не удариться ногой. Свет – это большое преимущество, большое приобретение. Это потрясающее достояние, свет. Но когда его нет, все идет по перекосу. То есть ты начинаешь и ногой удариться, и раны зарабатывать, и шишки, что хочешь, и будешь падать, и что, со всех сторон. То есть нехватка знания делает много зла и много вреда, который Бог изначально не планировал. То есть многие люди просто страдают, становятся жертвой там, где они не должны быть жертвой. Там, где Бог это не спланировал для них. Там, где они должны были бы иметь хорошую жизнь. Где они должны были бы иметь нормальные отношения. Но они падают, страдают, мучаются. Не потому, что Бог против них, не потому, что что-то с ними неправильно, а единственное то, что неправильно, у них не хватает познания. Превосходство Бога познания. Да, я так на тему моей проповеди богопознание. Что я имею в виду богопознание? Дело в том, что много может быть мыслей человека, но как там написано, состоится только Божье намерение, только то, что Бог задумал. Много может быть наши идеи, что мы думаем, но только когда мы начинаем задавать себе вопросы, а что Бог думает об этом? А какие же мысли у Бога? Какие мысли у Бога? Что Бог думает? Что сейчас Бог скажет об этом? Какие его идеи? Только когда мы доберемся до того, чтобы понять,
какие же Божьи мысли, какие же Божьи идеи, тогда мы становимся мудрыми. Тогда настоящий свет приходит в наши ситуации, в наши обстоятельства. И тогда мы сможем делать правильные поступки. Допустим, здесь эти люди решили обложить Израиля, Сион, атаковать и как бы победить. И они сделали все свои решения научные, но это все решение привело к тому, что они решили восстать против Сиона и собраться против него. А это было самое ошибочное, которое только может быть решение. Это было неправильное решение. Если бы они знали, какие мысли у Бога в это время. А в то время Бог имел одно мысли. Использовать Сион, чтобы быть точка контакта, через который бы спасти этих народов. Что есть речь здесь идет о чем? Израиль пришел из Египта и поселился в земле обетованной. И на пути они уничтожили все страны, которые были на пути до того. И там, где они поселились, все соседние государства, соседние народы начали бояться. Что если мы слышали, что они сделали то и то против таких народов, через землю, которую они прошли, если мы позволим им поселиться возле нас, что тогда будет с нами? Что тогда давайте мы соберемся, мы будем их уничтожать. Но на самом деле Бог позволил Израилю там быть, чтобы Израиль мог стать светом, каналом света, каналом благословения для этих народов. Чтобы Израиль мог стать примером богоискания. Чтобы они же были языческими странами, народами. А Израиль принес познание Бога живого. То есть через Израиль Бог имел план, чтобы они все покаялись, чтобы они все познали живого Бога и освободились от их угнетения. Но они этого не знали. Они просто знали одно, по-человечески они думали. Если Израиль это принесла столько неприятностей тем народам, значит нам еще тем более. Давайте тогда нас соберемся и будем воевать против Израиля. Но на самом деле планы Бога были, чтобы они были как снопы, чтобы они стали жертвой, чтобы Израиль стал тест, через который они могут быть возвращены к Богу. То есть они это не знали. Они не знали планы Божьи. Они не знали мысли, 12 стих. Но они не знают мысли Господни. Мысли Господни, богопознание. В чем богопознание заключается? Богопознание заключается в том, чтобы знать, какие мысли у Бога в данной случае, в данной ситуации или в данном вопросе. Суть богопознания – это знать, что Бог делал бы, или что бы делал Бог, если бы он оказался в подобной ситуации. И это, конечно, сравнивать с самим собой, или верить себе, то есть верить тем, как ты поступаешь, или как ты бы поступал. И на основании того, что Бог бы делал, постараться подражать его и принять такое же, сделать такое же действие, как Бог бы поступал. То есть богопознание заключается в том, чтобы знать мысли Бога, думку Бога во всякой ситуации. Эти люди не знали, но они не знают мысли Господни. Мысли Господни здесь становятся светом. Это то, что выступает как свет. Мысли Господни. Возьмите любую тему сейчас, которая вам придет в голову. И подумайте, интересно, действительно, какие мысли Бога в отношении этого? Что я хочу делать? Что вы хотите делать? Если вы зададите себе такой вопрос, какой же мысли Бога? Что Бог думает? Или что Бог бы сделал? Как Бог бы поступил? Это жизнь такая реальная жизнь с Богом, которая позволяет нам сверять нашу жизнь с Богом и ходить с Богом одновременно. Когда ты начинаешь разбираться в мыслях Бога, тогда ты
начинаешь ходить с Богом. Потому что, чтобы знать мысли, если говорить, какие же мысли Бога, значит, ты даешь себе знать, что, значит, Он есть где-то. Значит, вот Бог. И значит, вот Он передо мной, вот Он со мной, вот Он на небе. Вот Бог, или вот Он в Слове. Значит, я представляю, что Он есть, во-первых. А потом я начинаю думать, какие Его мысли. И получается, мой дух и Его дух, мой разум начинает как бы притираться и сравняться, притираться с Его духом. И в этом притерке начинается ходить, но происходит то, что мы называем Бога познание. Мы начинаем познавать Его, выяснять для себя, кто Он такой, почему Он так мыслит, почему Он так поступает, почему Он такой, как Он сейчас есть. Ага, как я могу быть такой, как Он. Вот это есть суть богопознания. Потому что евреям там написано в 11 глава, 6 стих, что приходящим Богу надобно, чтобы верить, или как там написано, надобно веровать, что Он есть. Что приходящий к Нему должен веровать, что Он есть, да? Что ищущий Его воздает, да? То есть мы должны, приходящие к Нему, должны поверить, что Он есть. То есть это процесс, это начало процесса богопознания. Ты знаешь, что Он есть. А потом ты начинаешь думать, какие мысли у Него. Это значит Его пути. Когда ты начинаешь выяснять, какие Его мысли, Его пути, это значит Его пути открывается тебе. Ты начинаешь понять, каким путем тогда мне идти. Каким путем мне поступать, каким путем мне себя вести. То есть надобно, чтобы мы верили, что Он есть. Значит, Он есть, я должен задавать себе вопрос и своему Духу Святому, который внутри себя, задать тот же самый вопрос. Дух Святой, ты во мне, ты знаешь мысли Бога. Никто не знает мысли Отца, человека как Дух, который в нем, да? Поэтому открой мне, что же Бог думает в отношении этого. Какие мысли, какие идеи, не задать себе вопрос, что я могу делать или что мне делать, потому что это ограниченное. Что я делаю, это опять мы возвращаем себе в центр события, пьедестал, что это я. А мы хотим задавать Ему вопросы. И это уже открывает нам путь общаться с Ним. Если мы задаем Ему вопросы, Господь, какие Твои мысли в этом направлении? Когда я задаю такие вопросы, сразу мой дух носится по Библии, как поисковая система компьютерная. Начинает искать, подобные случаи были ли подобные случаи? Или слова подобные упоминаются ли где-то в Библии? Или мысли подобные, где-то кто-то, герой из Библии, сталкивался ли такой? Вот это, потому что все то, что в Библии написано, это и есть мысли Бога. Поэтому все истории, которые мы читаем в Ветхом Завете, все, что происходило с Моисеем, его ошибки, его правильные действия, то, за что Бог его ругал, за то, что Бог его хвалил, все это показывает нам мысли Бога. Там, где Бог ругал их и говорит, что они не так поступали, значит, как раз это показывает мысли Бога мне и нам, как нельзя поступать, как нельзя так делать. Там, где люди грешили и что-то не так делали, значит, мне Бог мне дает понять, что я не такой, не так я мыслю. Сделайте по-другому. А там, где Он ободряет людей и благословляет и поощряет, Бог тоже мне дает понять, что вот я такой, таким я хочу, чтобы ты был. Поэтому мы уже сравниваем эти ситуации, чтобы прежде чем принимать свое решение, то мы видим мысли Бога и соотносим это к себе, что да, что я хочу делать, вот то, как Бог хочет, чтобы я делал. Познаю Бога и таким образом знаю, как мне поступать.
Jeste človek znает мысли Бога, он ходит во свете. А написано, что если мы будем ходить в нем во свете, подобно как он во свете. То есть, подобно как он во свете. Это было преимущество Иисуса. Он знал Отца. Он знал его мысли. Он знал его пути. Поэтому он ходил во свете. И Бог хочет, чтобы мы тоже, подобно Иисусу, научились ходить во свете. Это большое благословение. Научиться ходить во свете. Как это приходит? Через того, чтобы понять, какой же мысли Бога. Они говорят, они собрались против тебя. Многие народы собрались против тебя. Но, 12 стих, но они не знают мысли Господни. И не разумеют совета Его. Не разумеют совета Его. Надо познать мысли сначала. Во-вторых, надо уразуметь. Потому что знать слово, или Библию, или сюжеты, или истории в Библии, это совсем другое дело, как разуметь. Отличается полностью от разумения. Допустим, вы знаете историю о чем, какую историю там взять? Вы знаете историю, допустим, о том, как Иисус сказал женщине, которые поймали прелюбодеяние, что где обвинители твои, да? Если кто из вас не загрешил, бросите ей первыми камни. И никто не бросит, конечно. И мы же знаем, это понятно, это простой такой пример. То есть, но некоторые люди считают эту историю и по-своему, каждый по-своему понимает, что Иисус, они не бросили они не бросили ей на нее камни, Иисус пожалел ее, отпустил, но на самом деле мысли Бога в данной ситуации, почему Бог рассказывает эту ситуацию или создал эту ситуацию, потому что Бог этим самым очень говорит нам, как, чтобы мы никогда не указывали пальцы ни на кого, чтобы никогда нам не осуждать никого. А мы думаем, что это история о женщине, которую Бог простил. Но это не в том дело. Вообще не это самый главный урок тут. Самый главный урок тут, Бог уже, чтобы мы поняли его мысли, как он думает. Что есть психология Бога. Какая психология Бога тут? Психология Бога, получается, это можно отдельную науку делать. Психология Бога, или психология христианина, или психология христианина, которая основана на психологии Бога. Если по научные термины делать. То есть психология человека должна быть основана не на опыте какие-то исследования, а должна быть основана на психологии того, кто создал человека. То есть на основании... И как найти психологию Бога? Значит, какой процесс мышления Бога? Как он думает? Допустим, он поймал, Бог сам поймал. Это же та же самая ситуация. Бог же видит все, когда грешит. И Бог как бы поймал эту женщину прелюбодеяние. И он показывает нам через эти наглядные примеры жизни, как он бы поступил, если бы он был на нашем месте, Бог сам. То есть, это же он, его мы видим. Он был во плоти Иисуса. Иисус являл Бога во плоти. Это был Бог в лице Иисуса. Я и Отец мой один. Это Бог действовал. Но только наглядно в физическом материальном теле, чтобы мы могли понимать наглядная картина его ход мыслей, процесс его мышления. Потому что они не знали мысли Бога, поэтому они собрались, чтобы уничтожить Израиль. Не знали мысли Бога. А как знать мысли Бога? Бог сделал его проще для нас. Он взял человека, Иисуса, он взял Бога, Иисуса, превратил его в человека, физическую форму, чтобы мы могли видеть его и считать о нем, и видеть действия. Но на самом деле в эти все действия и поступка Иисуса, он хочет, чтобы мы посчитали его мысли.
щоб ми понимали его мысли, его ход мыслей, которые определяют поступки его, Бога. И он говорит, это я. Значит, как Бог мыслит? Он видит, что человек грешит. Бог понимает, что этот человек слабый. Этот человек имеет слабость из плоти, как все люди, плоти и крови. Значит, она упала в грех. Но что мне делать с ней? Я должен ее уничтожить, а потом потерять ее. Или дать ей шанс покаяться. Он говорит, я даю человеку шанс. Значит, когда мы уже это читаем, мы видим, что, Бог дал ей шанс. Этим самым Бог хочет, чтобы я понял его ход мысли, чтобы я мог стать таким. Что психология моя должна быть такой. Всегда давай людям шанс. Я уже, брат, понял. Всегда давай людям шанс. А есть жены, которые верующие, которые никогда никому не дают второй шанс. Все, распяли. И Иисус знал, что такие люди были именно, они были так, как эти фарисеи. Они были именно такие типы людей, как мы. То есть они забывают, что они сами несовершенны. И говорят, все, распяните, все. Распяни. То есть они человек по своей натуре совсем противоположный Богу. Бог дает шанс, который совершенный Бог, который вообще без греха, да? Он дает шанс. А те, которые несовершенные, такой же грешник, распинает. Тогда Бог бы всех нас распинал уже, потому что мы же все несовершенны. И Бог это понимает. И Бог говорит, хорошо, если кто из вас безгрешен, пускай он бросает камни. Этим самым опять Бог мне преподает. И он говорит, пойми мой ход мысли. Через действие Иисуса пойми ход мысли Бога. Пойми психологию Бога. Пойми процесс его мышления, что побуждает ему принимать решение. Значит, Бог говорит, если ты без греха, то тогда бросай камни. Без греха. Значит, Иисус говорит, ты сам грешен. Какой бы ты ни был. Проповедник, пастор, ты пока еще не совершенен, никогда не спеши казнить других. Получается, что покрывай других. Простри руку милости вместо камней казни. Он говорит, если ты тогда безгрешен, тогда ты, кто из вас безгрешен, пускай бросит первым. И никто не мог бросить первым. Получается, тоже о чем-то Бог хочет нам сказать этим. Это говорит нам о том, что мы не должны делать то, что мы не хотим, чтобы себе делали. Потому что если я грешен, значит, меня тоже должны вот бросить. На меня должны бросать камни. Значит, кто из вас безгрешен? А я грешен. Если я брошу сначала, значит, я на себе обращаю камень. Я хочу, чтобы себе, мне тоже бросали камни. Так? Значит, нет, то, что я не хочу, чтобы себе. Положи себе на место другого человека. Это то, что Иисус говорит им. Значит, ход мысли Иисуса, Бога. Он меня учит через все действия Иисуса. Поэтому, когда я теперь вижу людей, что они такие делают все, да, имеют способность и благодаря простить. Шурайся, да, такие. Пастор, что делать шурайся? Благослови, прости. Но пускай идет своим путем. Но благослови, не имей ничего. Благослови. Не только прости, благослови даже. То есть вообще, как бы ни была ситуация, любой, вот Иисус так нас учит. Иисус ходил, исцелял людей, глухих, немых, слепых. Что Бог хочет нам это сказать? Бог неравнодушен к судьбам, болям, неудобствам любого человека. Значит, я не могу без себя позволить. Ты тоже не будь таким. Ты тоже должен быть как Бог. Нельзя быть равнодушен. Ты должен обратить внимание. Иди исцеляй. Не можешь исцелять. Обрати все равно внимание. Делай что-то. Ты не проходи мимо. Он не проходил мимо. Потрясающая вещь.
мысли Бога. Поэтому, как я могу знать, что мне делать, как мне поступать на моей работе, или на улице, или где-то. Вспоминай. Он меня учил уже. Я вижу Бога в действии, и я понимаю его хотение, намерение и подсказку мне, как мне же поступить. Потому что многие из нас, мы хотим, чтобы знать, как поступать, чтобы Бог нам говорил все время. Через каждые 5 минут. Вы видели таких супердуховных? Вы видели таких? Каждые 5 минут. О, Бог только что мне сказал, иди в магазин. А Бог только что сказал, выйди из магазина. А Бог только что сказал, купи Кока-Колу. Какой? Бог только что мне сказал, выйди из трамвая. Бог только что мне сказал, остановись на остановке. Ну, ерунда какая-то, детский сад. Тебе в психушку надо поставить. Психушку надо... Ты уже слышишь голос, значит. Таблетки надо принимать. Есть такие, которые... Есть такие таблетки, которые помогают избавиться от этих голосов. Бог намного проще, чем это. Они не знают мысли Бога. Но не только надо знать, и не разумеют, что там не разумеют, пути его или как. Совета его. Не разумеют совета его. Что такое не разумеют? Допустим, то, что я рассказывал про эту женщину и про исцеление, мы же все знаем эту всю ситуацию, да, историю. Но разуметь это совсем другое. Разуметь это значит не только понять, а пропустить. Знать, как поступить. Знать, как это к тебе относится. Знать, какой урок Бог мне учит этим. Потому что мы же все читаем эту историю. И читаем. Допустим, читаем историю, что начальник сирийской армии, как ее зовут, прокаженный, Нейман, да, пошел, ему сказали, иди кунусь в эту воду, Иордан 7 раз, и, он сначала возмутился, а потом все-таки пошел, сделал и исцелился. Эту историю будет послушной и так далее. А какое разумение здесь, какой урок, вот, потому что пока ты не сделаешь эти умозаключения и выводы, разумение никогда не придет. Разумение не придет. А только по разумениям ты будешь ходить по жизни. Только по разумениям ты будешь поступать. Только разумение конкретно тебе будет помогать. Пока нет разумения, ты знаешь все истории, но они тебе не помогут. Ты будешь... Только будет одно происходить. Знаете, что будет происходить? Ты уже влапался в историю. Ты уже набиваешь, а потом начинаешь вспоминать. То есть ты будешь всегда догонять, потом будешь... Историю-то знаешь, но когда нужно применять, ты ничего, ты забиваешь все. И только потом, когда все уже произошло, ты уже все заплатил цену, ты уже впал в неприятности, тогда ты начинаешь вспоминать. Может быть, можно было бы так поступать, или может... А почему так происходит, что потом позже начинает доходить? Потому что не стало разумение. Уроки не были, выводы не были сделаны относительно уроков. И когда этих выводов нет, умозаключений нет, они не помогают нам практически по жизни. Получается, что вроде бы мы христиане, мы ходим в церковь, знаем все истории, а вот не спасают, как бы. Не спасают от неприятностей. Как мы бросали в гнев раньше и в драку, так бросаемся сейчас. И только потом мы ошибаемся. Ой, не надо было так делать. Потому что Библия же говорит, не надо. А когда нужно было применять это, не вспоминаешь, только попозже. Потому что это не стало разумение. Вот это то, что Бог говорит об этих народах. Что эти народы, они принимают неправильные решения, не делают неправильные действия, поступают абсолютно против логики. Только по одной причине. Потому что они не знают мысли Господни.
и не понимали, не понимают Его совета. Как часто мы бываем такие же. То есть мы не понимаем, и мы не разумеем. Мы не знаем, и мы не разумеем Божьи советы. Мы знаем Слово Божие. Богопознание. Это значит богопознание. То есть, когда ты начинаешь знать мысли Бога, как Он бы поступил. Или как Он говорит поступить. Или что Он говорит делать. Это и есть богопознание. Ты ходишь с Богом. Хождение с Богом только в этом и заключается, что ты можешь поступить как Бог сам. Ты можешь протерять, как мы говорим, притеряться с Ним и понять Его мысли и делать как Он. Осия. Книга Осия. Это до Михея еще. То есть назад надо идти. Не дойдя до Даниила. Осия 6 глава. 6 стих. Ибо я милости хочу, а не жертвы. То, что мы делаем часто в церкви, это сплошные жертвы. То есть, мы стараемся что-то делать. Угодить Богу. Так, служение. То есть мы жертвуем. А то, что он имеет в виду, дальше считай. И боговедение более, нежели еще всесожжение. Что Бог хочет, это боговедение, богопознание, нежели жертвы, нежели всесожжение. То есть Бог страшно желает, чтобы мы Его поняли. Богопознание, боговедение, значит, поймите меня, богопонимание, понимание Бога, разумение Бога. Поймите меня, поймите мои мысли, разумейте мои советы. Вот это богопознание. Это больше всего я желаю. И мы часто думаем, что когда мы говорим об этом, что Бог желает богопознание, боговедение, нежели жертвы или всесожжение. Мы думаем, это имеется в виду, что Бог хочет, чтобы мы ходили в церковь больше, или чтобы мы слышали больше проповеди. Нет. Это значит, чтобы мы знали Его мысли. Это значит, чтобы мы разумели Его советы. Что Он бы делал. Как Он советует нам поступать в эти данные. Советы Его. Что Он советует тебе делать. Его мысли. Что Бог бы делал в этой ситуации. Как Он думает. Что Он бы делал. Как бы Он делал. Это есть Его мысли. Его советы. Он не плод. Но мы есть плод. Что Он говорит в Библии. Что делать и что нельзя делать. Это не зависит от количества наших дел. Он говорит, оставьте жертвы сейчас. Это дело наши жертвы. Бегаем. И мы всегда почему-то думаем, что это компенсирует, что наши жертвы. Ну, если даже у меня нету, что-то неправильно делал, все равно я что-то делал. Мы думаем, что жертвы это перекрывает богопознание. Нет. Он наоборот говорит, оставьте жертвы. Лучше вообще выбросите жертвы. Лучше вообще, чтобы вы не имели эти жертвы, но чтобы вы поняли меня. Чтобы вы поняли меня. Богоразумение. Разумение меня. Чтобы вы знали мои мысли. Что я бы сказал в этой ситуации. Что я бы делал. Это, конечно, не обозначает, что каждый раз ты будешь слышать голос. Вот так Бог сказал. Но ты будешь ходить в этом, как Он. Будешь поступать. Будешь руководить этим Его мыслям, как ты, то, что ты принял, то, что ты знаешь, те выводы, которые ты сделал. Вот, эти народы собрались идти на войну. То время, когда Бог хотел их спасать. Но слава Богу, что все равно планы Божьи не могут быть отменены или аннулированы. Бог говорит, что они уже собрались на войну, но я сделал так, чтобы это собрание было собрание покаяния. Потому что я послал этих людей, Израиль, на них, чтобы не то, чтобы против их уничтожили или воевали, а чтобы через них они покаялись. И поэтому Израиль на вас собираются идти и уничтожить,
Ani shashimu atadela потому что у них нет богопознания, но вам-то я дам богопознание, мои мысли. Вы соберитесь, снопы ваши, но вы будете собирать как снопы на гумню. Вы соберете молотить, вы молотать, или как там, молотить, вы будете молотить их, вы будете собирать как жертвы. И так урожай будете собирать. Боже мой, сколько раз мы жертвуем, и на жертвы идем очень часто. Сколько раз мы очень часто идем, просто становимся жертвой сами. Сколько раз мы идем и становимся просто насмешкой. Потому что мы не думаем над этими словами Библии, которые мы читаем. Поэтому в следующий раз, каждый раз, когда вы будете читать Библию каждый день, не просто читайте, как чтобы удовольственно, то есть читайте, чтобы находить выводы, мысли Бога, чтобы видеть картины, чтобы эти картины в истории, эти мысли Бога в картинах, потому что это есть мысли Бога в картинах, то есть в этих всех повествованиях, это мысли Бога. Чтобы эти мысли Бога в картинах, в художественные оформления, чтобы они могли быть приняты вами как мысли. И чтобы вы могли делать какие-то умозаключения от них. Каждый раз, когда вы читаете Библию, значит, вот это мысли Бога. Вот так Бог мыслит. Я понял. Значит, мне нельзя вот так делать. Или так только нужно делать. И так далее, и так далее. Бог говорит, что милости хочу, это самое, не жертвы. То есть не сожжение, а богопознание. Богопознание, не жертвы, не это самое, не сожжение, но ищите познать меня. Ищите познать мои мысли. И это то, что мы будем делать. Почему я об этом проповедую сегодня? Это начало. Это то, что мы будем делать в эти собрания для лидеров и пасторов. Мы будем стараться, я хочу постараться повести вас, чтобы вы научились ходить, не просто верить в Бога, как такового. Мы уже верим в Бога. Но если у вас не будет вот богопознания, вы можете разочароваться в Боге. И вы можете разбиться, вы можете упасть. Допустим, один человек, одна сестра однажды попала в неприятную ситуацию. И я знал об этом. И я звоню ей, я говорю, слушай, сестра, Бог мне дал это слово для тебя из Библии, что посмотри эту историю. И Бог мне показал ту же самую историю о женщине, которая прелюбодеяние поймали. И говорит, слушай, эти люди пришли ее обвинять. А Иисус говорит, оправдывает ее. Не оправдывает ее, а как бы опускает ее, да, как-то. Милует ее. И я говорю, у нее другая ситуация была. Но в чем мысли, что у нее тоже были ошибки. И я говорю, Дух Святой просто мне что-то тогда говорит. Я не есть обвинитель. Я не есть обвинитель. Почему Иисус, одна еще из причин, почему Иисус говорит, кто не грешен, бросай вызов. И Он позорил их и отправил их. Он нам говорит, я не есть обвинитель. А я говорю, Господь, тогда что делать, если эта сестра, сейчас у нее проблема, она совершила ошибку, а ее совесть же осуждает все равно. Он говорит, вот, совесть осуждает, но не обвиняет. Как сказать, обвинит или обличает, да, обличает, вот. И совесть обличает в грехе. Дух Святой пришел, чтобы обличить мир о грехе. То есть Дух Святой действительно обличает. Но вот Дух Святой не обвиняет. Вы видите разницу? А эти люди прямо обвиняют. То есть ты никакой. Обвинение всегда приводит к уничтожению. Обвинение приводит к тому, что бросайте ей камни.
Lибо ты сам себя бросаешь камни. Я плохой, я такой, уже ты себя, ты казнишь, сам себе казнишь. Или другие, ты начинаешь казнить. То есть обвинение, вот что делает. И он говорит, дьявол есть обвинитель братьев, написано в Откровении. Дьявол есть обвинитель братьев. То есть это дьявол дает такие обвинения. А что Бог делает? Он обличает. То есть дает тебе понять, что ты огорчаешь Бога, ты что-то плохо делал. Ты огорчаешь Бога, чтобы ты огорчаешься от этого, что я плохо делал. Отвратительно себя чувствуешь. Но не так, чтобы ты уже никакой, ничего тебя уже не видит, Бог против тебя, и все, иди напейся, или иди, вообще отойди, он тебя уже не примет. То есть осуждение приводит к тому, что обвинение и осуждение приводит к тому, что вообще все, ты уже никакой, все, крыша. No. Эти молодежь говорят, труба тебе, или что они там говорят. Труба. А Иисус говорит, и обличает, и говорит, ты неправильно делаешь, иди быстренько покайся, сожалейся, отказывайся от этого. И показывает, что ты неправильно делаешь, отвернись, потому что это тебе отлепись от него, чтобы ты его не полюбил, чтобы ты его не держал дальше. Отлепи и кайся, и пред не греши. То есть отлепись от него, чтобы она не прилепилась к тебе. Больше не делай. Пред не греши. То есть отлепись, покайся в этом. И иди дальше. И я звоню этой сестре и говорю, слушай, Бог только мне говорил это, что не обвини, что дьявол тебе начинает атаковать, что потому что ты так сделал, вот ты уже не такой. И она мне так ответила, интересно. Очень понравилось мне. Она говорит, пастор, спасибо, это хорошее подтверждение, потому что я же знаю Бога. Она говорила, я знаю Бога, как, что Он не такой, Он меня не казнит, Он меня не уничтожает. И я, из-за того, что я имею отношения с Ним, я его хорошо знаю, я знаю, что это не Он меня так говорил. И я поэтому отказалась сразу от этих мыслей, которые меня... И я просто уже пошел к Богу, говорю, Господь, я действительно ошибся, потому что Ты сказал 1 Иоанна, 1 глава 9, 8-9 стих, если мы, 8-9 стихи, что если мы исповедуем наши грехи, что Ты, все, Ты верен и праведен, что просишь. Все, я уже исповедую, значит, уже... У меня этого уже нет. Ты уже меня принял, я с тобой в порядке. То есть, потому что я его знаю. Как она, ответ такой она дала, я же его знаю. Ответ такой уверенное хождение с Богом, уверенное отношение. Как она могла это иметь? Через мысли, через Слово Божие. Мысли Бога, она поняла мысли Бога, она могла заявить уверенно, что я Бога знаю, благодаря тому, что она знает, что Он говорил относительно подобной ситуации. То есть это его советы. Она знает его советы, она разумеет его советы. И она могла, уже не важно, кто что скажет. Это как я, когда я покаялся. 3 месяца после моего покаяния, 3 месяца подряд, я выходил каждое воскресенье и стоял, каялся. Потому что я всегда думал, да, так, в течение этой недели действительно я опять что-то сделал неправильно. Мысли какой-то пришел ко мне неправильно. Давай я выйдем. Я выходил вот 3 месяца, пока один из пасторов не сказал, слушай, парень, вроде бы ты был здесь уже. Я говорю, ну я был, но он же так проповедует, что кто грешен, кто не пришел, кто это сам. А я-то знал, что действительно я еще грешен. Я такой отель без чистый, понял. И я тут же думаю, а чего не получается так, понял, чтобы вообще не было без остатка. И я думаю, поэтому я выхожу. Он говорит, нет, ты же уже пока... Ну, короче, объяснил, и слава Богу, дошло. Я 3 месяца ходил, каяться. Потому я думал, когда же это закончится, да, вроде бы. Потому что я не имел понимания, что я уже принят, я уже прощен, я уже дитё, я не поверил.
Он сказал, что он верен и праведен простит. Значит, он простил меня, все. Я его не знал так, доверительно, чтобы понять его, чтобы доверять ему полностью. Что, если он сказал, значит, так и есть. Я его не знал. Хотя я уже был верующим, я уже был покаянный, я уже был его дитё, но я его не знал. Я не разумел его советы. И вы знаете, сколько у него таких советов в Библии? Вся Библия. Вся. Но мы почему неадекватно часто поступаем? Потому что мы знаем Слово Божье часто, но это не стало советом для нас. И не стало разумением. Поэтому я написал эту книгу «Разумение Бога». Между прочим, кто-то написал сегодня, говорит, из Беларуси, студенты из университета, говорит, такие книги не стыдно дарить неверующим. Что очень хорошо, мысли там. Короче, поэтому Бог говорит, не жертвы хочу, не всесожжение, не хочу ничего из этого. Старайся меня понять. Старайся проникать в мои мысли. Если ты это уловишь, если ты это поймешь, как меня считать, как мои мысли считать, и какие выводы делать с этого, как я поступал в мои пути, как я есть, тогда у тебя все, тогда ты будешь ходить с Богом. Так, 1 Коринфянам, 2 глава, 7 стиха по 12. Но проповедуем премудрость Божью, тайную, сокровенную, которую предназначил Бог прежде веков славы нашей. Мудрость, 6 стих, мудрость же мы проповедуем между совершенными, но мудрость не века сего и не властей века сего приходящей. Когда вы говорите о мудрости, самой простой и самый высокий уровень мудрости, понимание мудрости. Можно миллион определений мудрости. Мудрость, допустим, это совокупность знаний, которые человек приобрел и которыми он живет. Это когда человек поступает по тому знанию, которое он знает, правильно и так далее. Но можно много-много таких определений. Но самое высокое определение мудрости это когда человек знает мысли Бога и поступает соответственно этим мыслям Бога. Это самое большое. Когда я говорю, что мы проповедуем мудрость Божия, мудрость это когда ты знаешь, что Бог думает, как Бог бы поступил. Мудрость это не тамы книг, которые ты читал или читаешь. Это не тамы книг, которые даже Библии ты знаешь. Это умение знать мысли Бога, видеть то, что Бог видит, понимать, как Бог в этой данной ситуации понимает, и что поступал, как Бог бы поступал, что Бог бы делал в этой ситуации. Когда мы можем понять, что Он бы делал, как Он поступил бы, и мы так поступаем, тогда, выше этажат, или как бы, выше, выше уровень, выше этажа, или как бы, какой-то, не крыши, этаж, или как говорят. Велотаж, да, молодец, велотаж. Пилотаж, как пилоты. Выше пилотаж. Это значит все, это выше, это самая высшая оценка. Значит, ты попал в десятку. Значит, ты выше, никто не может выпрыгнуть. Никто не может быть умнее, никто не может лучше поступать. Никто не может... Ты всегда будешь правильно делать. Ты всегда будешь в десятку. Ты всегда будешь иметь 100% результат. Потому что ты знаешь, как сам Бог, который все знает, который знает завтра и послезавтра, как Он бы поступал, ты так поступаешь, значит и все. Допустим, если девушки не замужние, да? Библия говорит, храните себя в чистоте, живите, храните себя в чистоте. Библия что говорит? Он говорит,
незамужная заботится о Господне, а замужная заботится о муже. А ты начинаешь еще не замужем, ты начинаешь заботиться, а какой же будет муж, где же он. Ты начинаешь, будучи не замужем, ты начинаешь заботиться о муже. Ты все, уже распался, все, ты уже все. Уже ты не думаешь как Бог, ты не понял мысли Бога. Он говорит, если ты пока не замужем, думай о Боге, о Господне. Только этим занимайся. Думай об этом. Все. Думай и заботиться только о Господне. Если ты так будешь делать, ты получишь плоды его. Значит, есть причина, почему. Значит, так выгодно. А если ты будешь думать о ненужном, дьявол тебе, ты в кружку попадешь, ты попадешь в клетку полностью. Дьявол тебя начинает так в оборот брать, что ты будешь жалеть, что ты верующий, ты будешь жалеть, что ты не замужем, ты можешь, ты вообще превратишься, в жертву. Но если он говорит, что не замужем, думает о Господне, значит, думай только о Господне. Значит, так правильно. И так лучше будет для тебя. Даже не спор. А некоторые будут читать журналы, как Натали, там, Космополитан, да, и начинают думать. Вот и надумались. И попадают в такие жуткие истории, что доходят потом до этой истины через 40 лет в разбитой жизни. Или через 20 лет, 20 дней, какую-то историю, которую они попали, которая хуже, чем 20 лет. Потому что уже успели за эти 20 дней на своей практике, горьком или опыте, что-то, убедить, что Бог прав. То не надо убедиться через практику, что Бог прав. Лучше просто поверить в это. Если ты будешь делать, как Он говорит, ты самый умный. Даже пускай космополитане все будут говорить обратно. Ты все равно самый. Ты самый умный уже, выше не будет. И ты пожнешь плод, когда время придет пожнать плода, ты будешь благодарен Богу или благодарна Богу, что слава Богу, что я так жил. Потому что это оправдает себя. А вот те, которые так жили, они тоже придут к этому выводу, который Бог сказал. Но это уже через такие боли, через такие горькие опыты, что не дай Бог. Поэтому, когда мы знаем мысли Бога, мы избежаем кучи неприятностей. Мы попадаем в десятку по всем нашим вопросам. У нас начинает устраиваться вся жизнь. Если мы только можем по послушанию идти, можем по голове не доходить, и непонятно. Но если по послушанию, просто Бог так сказал, допустим, Бог говорил, благословляйте, не проклинайте. Вы же видели, наверное, много раз, меня видели в неприятной ситуации. Постоянно у меня какие-то истории, да, кто-то меня что-то желает. Это у меня вошло в голову. Благословляйте, не проклинайте. Я это знаю, значит все, тупо это делаю. Буду только благословлять. Пускай ругаю, пускай пищу, пускай меня воруют, пускай меня есть надо мной, пускай отдают мне за добро зло. Благословляют еще. Все благословляют. СБУшников, КГБистов, это милиции, все благословляют. Националистов, все благословляют. Ругают, проклинают, а я благословляю. Сплетни распространяют, а я благословляйте и не проклинайте. Значит, у Бога есть причина на это. Если ты будешь только так делать, значит, ты будешь только получать благословение, а не проклятие. И знаете почему? Потому что Иисус сказал, кто проклянет другого, кто проклянет вас, того я прокляну, сам Бог проклянет. Значит, если ты перейдешь на эту низшую степень, чтобы кого-то проклинать, или кого-то ругать, кого-то обзывать, кого-то проклинать, значит, Бог же учить сказал. Он не может взять свое слово обратно. Он не может говорить, потому что ты мой верующий, я тебе уже не буду. Он говорит, если кто проклянет, я буду проклинать. Он так будет верен своему слову.
Поэтому он не начинал говорить, Боже, это же мой сын проклинает. И как я теперь сделаю? Он должен будет выполнить. И если ты пошел в эту низкую степень, чтобы начинать проклинать, Бог будет вынужден и тебя проклинать. Вы помните этого Иофа, или как? Это Иофа, по-моему. Иофа, да. Когда он вышел на войну и говорит, что кто видит мне, первый вообще, навстречу, я принесу жертву. И это была его единственная, любимая дочка. То есть это почему Бог нам такую историю дал? Потому что он был человеком по сердцу, он уже дал слово. Он не мог идти назад. Это точно как Бог. А даже если пойдет так, чтобы ты любимый сын у Бога, но если ты пошел, он не проклинай, а ты начинаешь проклинать, ну что тебе будет? Я же тебе сказал. Благослови, только благословляй и только благословляй, и не проклинай. А ты взял и начинаешь, что тебе туда толкал? Или, допустим, Бог говорит, простите врагов ваших. То есть нет вопросов. То есть он даже не объясняет, простите. То есть без объяснения теории или, то есть, дипломная работа или демагога там. Простите врагов ваших. А вы знаете, что мудрость это когда ты знаешь мысли Бога и поступаешь соответственно. Почему говорит, что начало мудрости страх Господний? Потому что когда ты будешь страх Господний, ты будешь слушаться Ему. Это все, это самый короткий способ, это самый короткий путь мудрости, послушания. И когда вы читаете всю Библию, вы увидите все, что Бог хотел учить Израилю, это послушание. Это самое... Если ты будешь послушать, если Бог говорит, прости, неважно, что Он тебя сделал, тебе больно, тяжело, кипит, как простить такого, как простить? Неважно, как тебе будет тяжело, сделай, что хочешь с собой, раздирай душу, что хочешь делай, только лучше прости, как Бог сказал. Прости. Вы простите. Врагов благословляет, простите обижающего. Если он говорит простить, значит прости. А если ты говоришь, не могу его простить, хорошо. Мало того, что Бог говорит, если ты тогда не простишь, это беда серьезная. Тогда ты начинаешь иметь дело прямо с самим Богом. Потому что он говорит, кто не простит, того я вообще не прощу сам. Это уже пострашнее. Если Бог так начинает на тебе держать обиду, ты пропал полностью. Ты пропал. Поэтому Бог говорит, прости, чтобы не иметь со мной дело. А почему Бог так говорит, что прости? Потому что Бог знает, что тот, кто не прощает, не достоин прощения. А все мы, как и эти, которые камни бросали, все мы всегда будем нуждаться в прощении. А вся Евангелие Нового Завета основана только на прощении. Он решил послать Сына Своего Единородного только чтобы простить. Он решил пойти на крест только чтобы простить чужой грех. Все основано. И если ты сам не понял это, тогда зачем тебе тогда простить? Лучше, чтобы ты сам тогда пошел в ад и попробовал это дело на себя. То есть, если ты другого не прощаешь, значит, ты хочешь наказать другого, тогда Бог должен тебя наказать. Страшное дело. Но мудрость говорит, если Бог сказал, прости, я не понимаю, почему он это говорит. А этот человек недостоин, чтобы его простили. Но Бог-то не говорит прости, потому что он достоин прощения. Бог говорит, прости, чтобы тебе не было плохо. Потому что когда ты не прощаешь, ты сам мучаешься. Допустим, сейчас я-то знаю, допустим, сегодня я видел одну женщину, она давно, может быть, ходила в церковь еще 7-8 лет тому назад, и как-то отпала от Бога. Но я же все знаю, особенно старые, которые раньше ходили в церковь. Я ее не видел лет 5. Я ее увидел на улице. Я ее остановил машину, говорю, я подозвал. Она была настолько в шоке. Вы что, меня узнали?
Я у вас узнал. Почему? Куда вы пропали? Я говорю, я хочу. Нет, 5 лет я вас не видел. Она говорит, я хочу в душевную церковь. Я говорю, это все равно неправильно. Если вы ходите в душевную церковь, даже те, которые ходят в душевную церковь, я вижу их под помазанием. Она говорит, как много людей? Я говорю, я вас не видел, точно 5 лет. Да, 5 лет тому назад действительно было такое дело. Отошла в церковь на несколько лет. А почему? А потому что я вас не мог простить. А за что? Потому что вы начали проповедовать тогда процветание. Я говорю, зачем процветание? У меня сын наркоманы, а тут процветание проповедует. Короче, я говорю, и началось такие. Ну, дьявол начал. А я-то не знал, что она меня не прощает. Я-то даже не знал, что кто-то меня обижает. Себя живу и все. А она себе, я не прощаю, не пойду в церковь. Я его не прощаю. А кто мучается? Разве я? Я даже не знаю, если наслаждаюсь, как ошибся. Живу. Бог говорит, живу я, и я тоже живу. Если бы я все эти 5 лет, вы думаете, что я мучился, что она меня не простила, или что она ушла, я даже не заметил, что кто-то ушел из церкви. А люди, которые держат зла на людей и не прощают, они же думают, что они наказывают того, кого они прощают. Но скажите, кто на самом деле страдает? Конечно, я даже не в курсе. Тот, кого ты на кого ты держишь зла или на кого ты не прощаешь, он даже не в курсе, что ты себе, что там в голову себе морочишь. Это твоя проблема. И Бог тебя хотел пожалеть. Бог тебе хотел помиловать, говорит, пожалуйста, не делай это. Мало того, что ты мучаешься, ты еще и с Богом проблему будешь иметь. Бог говорит, тебе вообще тогда не будет простить. Ты вообще попал. Со всех сторон все, тебе все. Крыша, как ребята говорят. Со всех сторон. Получается, ты попался. И внутри себя не будет мир, и с Богом нету мира. Куда ты денешься тогда? Я всегда говорю, если Бог против тебя, ладно, если дьявол тебя, с тобой дерется, борется против тебя, или люди, это все еще класс. Но когда сам Бог будет с тобой бороться, ты уже все, куда тебе бежать? К дьяволу или что ли? Еще хуже будет. Поэтому, если Бог говорит, прости, от умери прости. Допустим, если Библия говорит, мудрость, разумение Бога, через Его Слово, Он дает нам Его мысли, Его советы, потому что это жизнь. Советы Его – это жизнь для нас. И Он говорит, допустим, не кради, заповедь такая, не кради. А ты начинаешь говорить, ну какая разница? Мой начальник тоже крадет, тоже ворует у клиентов. Я не знаю. Тем более никто меня не поймает. А у Бога я попрошу прощения. Ну, умница такая. Ну, математик. Ну, прямо гений. Гений такой. Бог сказал, не кради. Значит, Бог же умный Бог. Значит, есть причина на то. Не кради все. Значит, от умереть. Значит, не кради. Страшное дело. А ты говоришь, ну только немножко. Ну один раз и все. Он говорит, не кради. Да. А потом украл и попался. Кто помнит, что Библия в Ветхом Завете сказано в отношении наказания те, которые крали. Что было сказано в Ветхом Завете? Скажите мне, что? Ну, какой Сасва Божий? Ну, Боже мой, ну, двоечники полны здесь. Нет. Что Ветхий Завет говорит? Тюрьме? Какой тюрьме? Ну, Боже мой. Люди не считают закон. Что закон? Именно закон говорит. Допустим, что закон говорит о человеке, который поймали в прелюбодеянии?
побить камнями, это понятно, потому что вы читали в Новом Завете. А вот что сказано относительно левитах и в числах, что сказано там, и в Второзаконии. Если человек пойман, вор, мерзость перед Богом, а потом какое наказание за эту мерзость? Какую смерть, какой тип смерти? Проклятие, ладно, каждый грех проклятие. Не знаете, да? Не знаем. Во-первых, есть разные виды наказания. Во-первых, нужно вернуть семеро, то, что он украл. Во-вторых, нужно отрубить эту руку, которую украл, да? Третий, иногда нужно убивать их. И камнями тоже. Но теперь слушайте, но как это работает в Новом Завете? В Новом Завете этого уже нет, и вроде бы незаметно. Допустим, не кради, а ты пошел украл. В Ветхом Завете отрубили бы руку. В Новом Завете вроде бы ничего не происходит. Но на самом деле что-то отрубается. Или как? Ну, как? Отсекается. Что-то отрекается в духовном мире. Твоя рука в духе. Все, отрублена. Ты не видишь это. Ты думаешь, ну я же наслаждаюсь, я же пользуюсь. Все. Ты уже не можешь двигаться. Ты уже не можешь взяться за что-то, чтобы пошло. То есть, что раньше ты мог найти работу или какое-то дело, у тебя не будет дела, у тебя не будет работы, у тебя не будет... Ты не можешь взяться за что-то, чтобы получилось. Беда, серьезно. То есть, эти вещи все, они имеют место. Почему очень нужно, чтобы считать, почему, если Бог сохранил эти все вещи в Библии, в Ветхом Завете, да? Надо считать. Он же все это оставил в Библии. Чтобы мы могли понять, что переносном или в духовном все равно надо не делать эти вещи, потому что они все равно будут сказываться. Допустим, Библия говорит, не кушать свиней в Ветхом Завете. Да? Это любимое мясо украинцев, сало. А Библия говорит, не кушай его. Но в Новом Завете Библия говорит, освети молитвой и благодарение. И кушай все. Аминь, да? Это больше нравится, да? Я тоже раньше так думал. Но все равно не полезно. Можно уже кушать, но все равно не полезно. Даже сало. Молодец. Кто-то говорит, холестерина много. Откуда я знаю? Потому что я был в больнице в прошлом году, да. И мне говорят, у вас уровень холестерина выше. Они говорят, вы кушаете свинину? Я говорю, люблю это дело. Виновен, говорю. Говорят, надо его это самое уменьшить. А я раньше, как и вы, что в Новом Завете лучше, что благослови и кушай. Я тоже благословляю и все ем, короче. То же самое можно так есть, что все хочешь подряд. И шоколад, вот так, есть сколько хочешь. И все, что хочешь. Просто благослови и прикрыться за этим словом. Благослови и кушай все. А потом заработать все, что хочешь. И сердечные приступы, и желудок, и излияние мозгов, и все, что хочешь. Потому что все, что там написано в Ветхом Завете, теперь там можно кушать. Но чуть-чуть. Не полезно все равно. То есть не полезно слишком много его съесть. То есть не полезно просто, если Бог уже говорил, значит он что-то там видел неправильно. Значит он что-то там видел, то там же он не мог писать целые учебники медицинские, что холестерин у тебя будет. Зачем? Ты вообще не поймешь, о чем он говорит. Он говорит, будь мудрым. Он говорит, не надо.
Значит, не надо. Так? Вот. То есть, когда мы можем понять мысли Бога, то есть мы не возвращаем вас, поймите, мы не возвращаем вас в Ветхий Завет, но все Слово Божье написано к назиданию. Вы должны понять, что если Бог что-то говорит, Он что-то увидел впереди. Контролируй себя этим. Живи как-то, это тебе поможет. Да? Теперь брат говорит, все дозволено, все позволено. Точно, все позволено. Но не все полезно. И Ветхий Завет говорит просто по жесткому, то есть по менее демократически. А Новый Завет более демократический. Но ожидай, что теперь все позволительно. Но имея мудрость, ты уже имеешь Слово Божие. Вот поступай мудро. Если ты будешь все позволительно с мудростью, в смысле Бога, мудрость это что Бог бы делал. Если Бог не делал бы так, тогда ты всегда, все будет всегда полезно. Но если без мудрости, не будет полезно. Еще и убьет. Аминь. То есть мудрость, которую мы здесь читаем, 1 Коринфянам, 2 глава, именно речь идет о мысли Бога. Что Бог думает об этом? Какие мысли у Бога? Его советы. Его мысли – это его Библия, это его слова. Это Слово Божие, это его поступки, это его, как люди действовали из Библии. Не только как Иисус действовал. Даже в Ветхом Завете, как люди действовали. Что Бог одобрял, что Он не одобрял. Это богопознание. Что такое богопознание? Знать мысли Бога. Что Он бы делал в этой ситуации. Знать советы Бога. Что Он советует мне делать в данной ситуации. Это богопознание. Превосходство богопознания. Это тебя делает все. Ты начинаешь делать все, попадать в десятку. Превосходство богопознания. Она все. Это выше пилотаж. Это то, что тебя делает, чтобы ходить выше земли. Богопознание. Мудрость не познание книги или учебников, а богопознание. Но чтобы знать порой мысли Бога, порой тебе надо читать не только Библию. Тебе надо читать много литератур. Почему? Потому что Библия уже развивается в течение тысячелетия. И все наши науки, они имеют источник отсюда. Потому что цивилизация, которую мы сейчас имеем, это европейская цивилизация. И она все была основана на Библии. Или еврейская цивилизация. Это христианская, иудейская цивилизация. И они все уже развивали в виде науки, в виде, допустим, Ньютон, да? Как его, первое имя его, это фамилия? Исаак Ньютон, да? Он же верующим был. Серьезный верующий. То есть люди даже говорили в его биографии, которые писали, что он больше проповедник, чем ученый. Он писал больше исследований Библии, чем научный. Только люди не знают это. У него конспектов, которые у него были, нашли, он больше цитаты Библии, другие, это самое, чем. И почему он открыл, что он там открыл? Закон первый, который самый главный, который притяжение, да? Gravity или как-то. Гравитация, да. Закон гравитации, который он... Почему? Потому что он говорит, что я верю, что небо управляет землей. Бог создал землю, Бог определяет все. Он должен какое-то отношение должен быть. Материя и духовный мир, и он начал искать разные вещи. Поэтому он открыл. Подумайте, какие могут быть вопросы? Хочу ответить. Если нет вопросов, благословляю вас. Встретимся в 11 часов.